8 червня відбулася чергова оперативна нарада при першому заступникові міського голови. Анатолій Милюшко на початку наради вибачився перед жовтоводцями за невеликий збій у роботі міських ліфтів. В п'ятницю, в зв'язку зі зміною підрядчика по ліфтам, був небольшой збой, і ліфти немножко позже включились. Ті, які експлуатувалися. ті, які в ремонті, ну, зараз проводяться роботи по їх встановленню. тому в зв'язку з цим. какое-то время было людям неудобно. Это первое. Второй вопрос, это то, что касается наших животных. Это собак, которые агрессивно нападают и действуют на желтоводцев. Есть такой, вчера в пятницу мы проводили совместно с ветслужбой и волонтерской организацией на оперативку. Значит, было такое принято решение. Есть у волонтеров и у наших ветеринаров есть каталог животных, которые провели, проведена стерилизация, и те, которые, в принципе, еще не стерилизованы, но их можно идентифицировать. То есть, в случае, если произошла такая ситуация, запишите, пожалуйста, номера телефона 050, 452, 69, 32 и второй телефон 099. 666 89 13. В случае возникновения и проявления животными агрессии, связывайтесь с, по этим телефонам, люди подъедут, если это животное убежало, вы можете его показать на фотографию, вот, и в случае... В этих случаях будут ну, приниматься к ним соответствующие действия, потому что практика показала, что в принципе Некоторые даже стерилизованные животные оказывают, ну, нападают на людей. Хотя э, мы должны тоже понимать, что и не на всех же людей нападают, на определенных. На определенных. Поэтому э, нужно себя вести так, чтобы и не провоцировать животных, ну, в принципе, пытаться ж, находить, так сказать, жить в одном обществе. Но если все-таки такие случаи есть, то будут приниматься меры к этим животным. За останній тиждень до Жовтоводського міського відділу міліції від городян надійшло 144 заяви і повідомлення про кримінальні правопорушення та іншого характеру. По відом кражі 15, мошенничество 3, грабежі 3. Значить, на грабежах би хотів остановитися віддільно, значить, да, у нас на минулій неділі, да, получається, вторник, п'ятниця і субота було совершено 3 грабежа. Значить, чим вони одиноко, значить, жертвами грабежів стали жінки в віці від 25 до 40 років. все три грабежа проходили, но ну, в основном это новый, в новом районе один грабеж, скажем так, на улице Гагарина. Но все грабежи были совершены в период с 24.00 до 3 часов ночи. То есть в ночное время в связи с этим, ну как бы один грабеж уже раскрыт, по остальным работам есть наработки. И обратиться к жителям города Желтой Воды. Все-таки ночное время сами понимаете. И одна женщина на улице, это уже, скажем так, уже прецедент для лиц, которые настроены заводить чужим имуществом. То есть, как бы, просьба была, или по одному уже тогда не ходить, есть такси, есть это, или как бы провожали уже кто-нибудь, или, ну, не знаю, ну, все-таки... Криминогенная ситуация стабильная, но вот видите, иногда получается и такое. Значит, по телесное повреждение 7 фактов, 10 фактов внезапной смерти. Сімейних скандалов 5, м'яках хуліганство 9, два ДТП. Ну без пострадавших 4, пожара. Начальник медико-санітарної частини Нелі Тарасєва надала інформацію щодо поїздки до Києва разом із мером та головою «Атомпровспілки». где решились вопросы финансирования предыдущих специализированных медицинских закладов. Это было заседание профсоюзного комитета «Атомпрофспилки», на котором мы присутствовали. Но, к сожалению, туда были приглашены и Министерство здравоохранения, и Комитет охраны здоровья Верховной Рады, и Министерство финансов. Но в последнюю минуту, когда уже заседание начиналось, получили письмо, что с Министерства охраны здоровья никто не придет в связи с командировкой начальника Министра здравоохранения хранения а остальные недостатка кадров и отпусков. С Верховной Рады тоже никого не было, только был представитель Минфина. Это бывший наш главный экономист э, Министерства здравоохранения. Но все равно подвижка хорошая есть. То, что вот мы съездили и э, обещали пересмотр бюджета, есть уже э, проект, он еще должен быть пройти утверждение в Минюсте, в Минфине, в Минэкономике. Э, ту сумму, которую мы просили, естественно, нам не дали. Может, надо было больше просить, но ну, мы рассчитывали хотя бы по минимуму. Мы просили 17 миллионов плюс 4 на то, чтобы провести паспортизацию зданий для перехода в э, коммунальную властность. Но по этому законопроекту э, нам выделили всего 12 миллионов. Понятно, что нам все равно где-то 4-5 миллионов нам будет недостаточно. Ну, хотя бы хоть что-то, хоть какие-то подвижки есть. Но на заседании там присутствовали все города города-спутники такие вот, как мы, в э, некоторых очень хорошее состояние, допустим, Тепродзержинск, им город выделил 29 миллионов, они им 89% закрыли, то есть более-менее они в хорошем состоянии. Энергодар тоже город смог выделить <coughs>, достаточно большую сумму и полностью тоже до 90% э, закрыли их финансирование. В самом худшем состоянии сам Чернобыль, э, город, который относится к Иванковскому району, э, там нету своих жителей, практически работают только вахтовики, поэтому при расчете на душу населения им вообще не насчитали денег. Сбросили на Иванковский район. И те первый квартал им какую-то сумму дали, а с второго квартала и они их вывели, потому что у них самих денег недостаточно. И вот эта медсанчасть самого Чернобыля, они уже второй месяц не получают заработную плату. То есть состояние вот не, не очень-то хорошее. Но в основном были мэры городов, они говорили, что смогли выделить какую-то сумму, потеснив немножко І Культурою і всіх всіх остальных, но ну, ми не в дуже хорошому состоянні. но надеемся, що все-таки бы получим эти 12 хоть как-то залатаем свои дыры, Хотя этого недостаточно. Взагалі медчастина відпрацювала звітний період у звичайному режимі, хоча знов на особливу увагу звертають випадки укусів тваринами до речі, як безпритульних, так і свійських. Проведены операции 17, но у нас были перебои с наркотиками, мы их получили в конце недели. И вот хочу сказать по укусам животных. У нас за выходные только тоже два человека поступило. Один укус бродячей собаки, а второй человек взял себе кавказца. И, собственно, собака очень такие хорошие, большие рваные раны покусала хозяина. Поэтому, прежде чем брать собаку да, или воспитывать ее, нужно брать, конечно, щенка, то нужно думать. Потому что из тех, мы делаем разделывать за предыдущий квартал из 61 там бродячими собаками получается 40, а остальные это, в общем-то, домашние животные, которые свои же собаки. То есть тут тоже нужно, я думаю, что переговорить с лаком, чтобы была какая-то информация, как в общем то по дрессировке и работе собственной собакой. И тоже был случай у нас укуса крысы. Женщина пыталась, да, достать зерно, кормить своих животных, а в этом большой это, коробки или где-то у нее была крыса, которая укусила ее за руку. Но, в принципе, это идет точно так же, как укус собаки, которая тоже идет на прививание. Очень лежит сейчас в травматологии три человека с политравмами. Две травмы, ну, может, не на экране, думаю, что милиция должна разобраться, что там, как считают травматологи наши, два человека, это потребители инфекционных наркотиков оба, их битой избили, достаточно множественные переломы, то есть операции были сложные. И одна женщина тоже с такими массивными рваными ранами. Это собственная корова, или, я не знаю, своя или не своя, но в общем-то рваные раны <coughs> рогами коровы. То есть такие вот серьезные вещи так, в основном, операции были недостаточно сложные. Находится на стационарной койке у нас 10 человек с инсультами и 4 человека с инфарктами. Продолжают находиться на лечении. Скорой помощью обслужено 217 вызовов. Ежедневно где-то 15-18 человек получают обезболивание. У нас сейчас идут тоже будут передвижки по скорой и неотложной помощи, потому что у них, когда они переходили от нас в Кривой Рог, то наши диспетчера это фельдшеры диспетчера, они ушли туда и плюс они у нас совместители, но у них планировалось введение планшетов, то есть вызов будет идти чисто на криворусскую диспетчерскую, оттуда будет передаваться на планшет нашим бригадам, ну не нашим, а не криворусские бригады, и поэтому уже в э, необходимости диспетчеров они будут, будет им нет необходимости. Но они у нас в штате заложены, поэтому они будут переходить к нам, и потом мы уже вам сообщим, по каким телефонам э, нужно будет звонить на нашу диспетчерскую службу. Тогда будет уже не 103, а будет наш телефон, у них есть стационарный 55528, но пока, в общем-то, еще нужды нет. Потом мы вам уже это все сообщим. Вот. По благотворительной помощи на бензин внесено 110 гривен, а расход за неделю дизельного топлива 124 по респираторке держится, к сожалению, 90 случаев зарегистрировано, больше у детей, меньше у взрослых.

в общем-то есть определенные э, правила перевозки. Вот мы их вывезли туда, и теперь, в общем-то, если у нас есть открытая форма туберкулеза, э, к сожалению, машина у нас так не стационарная, но мы ее потом для делаем. И только вот проблема, конечно, это должно в программу противодействия туберкулеза должна вводиться. Вот э, проблема у нас с бензином вывезти их туда. Но в основном если фиксируется форма и если э, подлежит лечению то мы вывозим в стационар. Есть у нас один больной, которому ему и начинать лечение, он был после там сочетано, скажем так, там и инфаркт, и туберкулез, он попал к нам с инфарктом, э, давно не обследовался, мы выявили активную форму туберкулеза, но инфарктным больным не с первого дня назначаются эти препараты, потому что препараты достаточно э, серьезные, они, в общем-то, поражают печень, поэтому для подстраховки там только с 5-7 дня назначаются противотуберкулезные препараты, поэтому он был пока оставлен дома на лечение под наблюдением наших врачей, а потом планируется тоже отправить его в Криворожский диспансер. Но была у нас проверка сейчас, такая вот, ну, скажем, она плановая в плане помощи. Приезжали представители и Киева, мы как раз были в отъезде с Василием Леонидовичем, и Днепропетровска, это был СПИД и туберкулез, они осматривали наше отделение. В принципе, грубых замечаний не было, сделали неплохие замечания по организации особого кабинета, по сбору мокроты, по документации немного, в общем-то, это... Ну, планірується потом перевірка. Я думаю, що ми ці нюанси маленькі устримуємо. Про зміни в діючому законодавстві, що сталося минулого тижня, а саме стосовно деяких законодавчих актів України щодо стабілізації фінансового стану НАК Нафтогаз України, проінформував директор комунального підприємства Жовтовоць тепломережа Олександр Плис. Основний пункт, який стосується нашого підприємства, і міста, і взагалі всієї теплоенергетики України. Первое, если раньше НАК «Нафтогаз», согласно законодательству, в сезон являлся гарантованным поставщиком природного газа, и невзирая там, на отсутствие наличия задолженности, газ должен был поставляться, сейчас статья 19 Закона Украины про теплопостачание изложена в следующей редакции. Газопостачание объектов у сферы теплопостачания припиняется в разе порушения теплогенерующими теплосповостачальными организациями строки в разрахунке за фактично спожитый природный газ. Это первый вопрос. Второй вопрос, самый главный, касается той задолженности, которая уже имеется на текущую дату. Напомню, предприятие имеет задолженность порядка 30 миллионов перед газом Украины за спожитый природный газ. И такую же задолженность сопоставимую имеют абоненты предприятия за полученную тепловую энергию перед предприятием. Схема, которая предлагается этим законом, подразумевает, что предприятия могут получить рассрочку задолженности, которая образовалась период с 1 января 2014 года до 31 декабря 2014 года без урахования по ней штрафных санкций. Если Предприятие в течение трех месяцев с момента принятия данного закона погасит всю задолженность, которая была сформирована на 1 января 2014 года. При этом предприятиям будут списаны пеня, штрафные санкции, которые образовались на 1 января 2014 года и были зафиксированы решениями судов. а оставшаяся сумма за 2014 год будет рассрочена на 24 месяца. Вопрос заключается в том, сейчас дано задание, но, к сожалению, технологические наши проблемы с электричеством не дают, не дали возможности на эту оперативку озвучить сумму задолженности, которая она была на 1 января 2014 года. Ну, мы так знаем, что у нас в этой сумме задолженности порядка 3 миллионов пени санкций, которые могут быть списаны. Порядка миллиона Гривень, более точно потом доложу, чистой задолженности перед НАФ Нафтогазом и порядка 7 миллионов старая задолженность по схеме Газтепла. Перед ДК Газ Украины, которые думали, что она уже ликвидирована, но, к сожалению, в пятницу из ДК Газ Тепло перезвонили, сказали, что не существует, напомнили про эту сумму задолженности и как бы попросили в ближайшее время определиться, что мы с ней будем делать. Угроза в том, что если мы в течение трех месяцев не изыщем деньги, и не погасим долги, которые были на предприятии на 1 января 2014 года, мы не получим рассрочку на 24 года за 2014 год, и дальше идет процедура, прописанная изменение в закон про выконавчие проваджения, про забеспечение стабильной работы предприятия по аналитичного комплекса. Накладывается арест на все денежные средства предприятия, которых в принципе на счетах нету. Это раз ну, будут проблемы с выплатой заработной платы, которые уже сейчас начинаются. И дальше в течение суток при наличии, при отсутствии денежных средств на счету предприятия, свертается э звер стягнуние на майну. То есть по факту та работа и с инвесторами, которая у нас идет в последние годы, она может прекратиться, и город может потерять вообще коммунальное предприятие и все оборудование предприятия, которое вполне может быть реализовано путем продажи долговых обязательств через биржу с каким-то там дисконтом. За сколько его продадут, еще не знаю, такого порядка нету. Ну, ДК «Газ Украины» уже так неофициально было заявлено, что 7 миллионов они согласны продать за 4 миллиона через биржу коллекторским компаниям, ну а дальше будем разбираться с коллекторскими компаниями, либо с кем-то другим, кто купит эти долговые обязательства. Поэтому вопрос очень серьезный. Город фактически при таком подходе, если мы в течение трех месяцев не предпримем каких-то решающих заходов по повышению заборованности на 1 января 2014 года, может потерять коммунальное предприятие. И может быть свернута работа по альтернативным видам топлива. Поэтому я очень прошу всех руководителей предприятий, бюджетные организации имеют более миллиона долга на текущий момент. Население имеет 30 миллионов долга перед предприятием. В ближайшее время изыскать возможности погасить данные долги. Со стороны предприятия, как вы знаете, законом не предусмотрено начисление пени на долги. Но по работе с населением, с должниками по населению, у нас сейчас имеется судебная практика начисления компенсации по инфляции 3% годовых за просрочку выполнения обязательств должников. Закон есть, судебная практика, вернее, есть такая, есть решение Верховного суда Украины по данному поводу. Предприятие сейчас со своей стороны планируем взять нештатно по договору еще одного юриста. Суд у нас в городе полностью укомплектован, работают пять судей. Уже нет такой ситуации, как было в прошлом году, когда там один-два человека работало. И очень серьезно будем заниматься взысканием задолженности по категории населения, имеющих серьезные суммы задолженности. И в этих суммы иска уже будет включаться и начисление инфляционных вопросов и 3% годовых. То есть суммы с учетом инфляции за последние месяцы могут вырасти, ну не скажу, в разы, но до двух раз она может подняться, сумма за... стягивания по задолженности. Поэтому прошу принять меры к данной задолженности. Вы все знаете, да, о том, что стоит вопрос о альтернативном топливе в городе Желтые воды. Да? Договор подписан, найден, найдена компания, которая выиграла конкурс. Вот, и готовая внедрять и развивать технологию по альтернативному топливу, в принципе, то, о чем говорит на уровне государства. Вот. Но ну, есть моменты, которые, я думаю, что в ближайшее время урегулируются, и мы все-таки передадим главный корпус для того, чтобы можно вообще было реализовывать это направление. Было поручено депутатами на сессии провести еще третье независимое рецензирование оценочной стоимости главного корпуса. И если в этом, ну, то есть если оно подтвердится, что оценка была правильная, то, в принципе, я не вижу вообще тогда препятствия того, что наши депутаты не единодушно проголосуют для, для, по реализации все-таки этой программы по переводу на альтернативные виды топлива. Что оно нам дает? Ну, первое, у нас будет два источника. Это уже стратегически мы не будем зависеть от того, перекроют нам вентиль или не перекроют. Второе. Это себестоимость гигакалорий, которая, в принципе, будет производиться на ТЭЦ. Вот. Потому как основное направление будет генерация электроэнергии, тепло, которое будет использовано, это уже продукт вторичный, и он ну, Будет обогревать наш, наших жителей города желтой Воды. Поэтому э, в этом направлении нужно двигаться. Я призываю все-таки всех и громаду места а к тому, что все-таки э, по логике вещей мы уже по тем намерениям, которые были у инвесторов, мы должны, наверное, были уже в этом году э, пользоваться альтернативными. Источниками тепла, но в связи с тем, что есть кое-какие несогласования и вся проблема, которая происходит в Украине, у нас к сожалению нет большой очереди инвесторов для того, чтобы устроить какой-то конкурс и выбрать что-то, мы готовы идти и приглашаем всех инвесторов, которые хотят вложить деньги в город «Желтые воды». В принципе, я надеюсь на депутатов, что они все-таки повернутся и будут более прагматично думать, и думать в первую очередь о людях, потому как они являются, в принципе, избранниками людей. Пока вот такая ситуация, но я думаю, что все-таки мы придем к тому, что все-таки мы все будем думать о людях. Отже, городянам вкотре треба замислитись над подальшою долою підприємства тепломережа і сплатити борги, адже ймовірність залишитись взимку без тепла та й самого підприємства є досить реальною.